Вот такое кресло Кирочка сделала. Ну, показывай еще карате. Покажи, как ты занимаешься вот возле этого. Вот представь, что это твой соперник. И покажи. Секретная тактика, знаете, меня когда прижимают, мне это не нравится. Вот, я сначала ногой, забыла, как называется, но смотрите, это у меня тактика такая. Я прижимаю, такая, ну, так... Здорово.